Просто когда моя мама играет с моими детьми, такая добрая. Я на нее смотрю, типа, я же знаю тебя. Знаете, у нее даже голос другой. Она, оказывается, вот так умеет разговаривать. Сиди, бузечки, гу-гу-гузечки. Просто у меня флешбэк, я тебя убью нахер! Bu kadar mı, bu kadar mı acımasız oldun sen?